как он может туда хотеть. Он потом осознанно может туда хотеть, когда он понимает, насколько это ценно, когда он был уже раз или два на конференциях, мы такие семинары колики, мы всегда ждем следующего, потому что мы знаем, зачем мы туда едем, что там будет. Но для того, чтобы человек впервые попал на этот семинар, нужно его построить таким образом, показать ему видео, рассказать о том, что там происходит, рассказать о том, кто там будет выступать. И самое главное, показать ему, какие проблемы он сможет решить, если он возьмет знания с этой конференции и получит ответы на те вопросы, которые пока у него не решены на этом семинаре. То есть здесь, конечно, индивидуальный подход нужен. И э, очень важно всегда, чтобы, еще раз повторю, чтобы наши слова произнести какую-то ключевую фразу при построении несложно, но очень важно, чтобы наши слова никогда не расходились с делом, потому что если вы приходите на мероприятие после спонсора, наверное, что-то с построением не до конца у нас в порядке. Если э, ваш спонсор у вас, у вас дома э, сам ставит доску, надо еще разбираться дальше. Если э, к примеру, у вас сидят ваши кандидаты, и приходит ваш спонсор, и вы его представили, и ваши гости в ожидании пьют кофе с бутербродами, а вашему спонсору вы не предложили стакана воды. Что-то с построением у вас не так. Вы обязательно проконсультируйтесь, все то, что я говорю, потому что у каждого есть свой руководитель, вы перед тем, как это использовать, обязательно проконсультируйтесь с вашими платиновыми, серебряными, изумрудами у кого. Да? Здесь разные группы, есть партнеры да, Денис и Лена Астахова, да? я знаю, есть партнеры Надежды Ивановой, да? в зале есть? Да. Вот. Поэтому обязательно проконсультируйтесь по этому поводу. И э, что еще очень важно здесь? Времени очень мало, поэтому так в экскурс, чтобы ничего не забыть, самые важные ключевые моменты. Строить, как правильно представить человека, который имеет маленький уровень? У вас спонсор, уровень которого примерно такой же может быть, как ваш. Бывают ситуации, когда вы 3%, да, и у вас есть партнер 3%, и у вас э, проходит домашний бизнес-план, и вам нужно представить спонсора. Человек, который является вашим спонсором, проделал немножечко больше работы, правда? Он пришел в бизнес раньше вас, правда? Об этом можно сказать, это будет правдой. У него есть чуть больше результат. Слово «чуть» можно убрать. Это будет правдой? Правдой. Он, может быть, был на конференции на один раз больше, чем вы. Потому что он раньше в бизнесе. Если это так, об этом можно сказать. То есть понятно, если к вам приходит читать бизнес-клан ну, Денис или Елена Астаховой, или, или Марина, или Ревхат Хайпулин, или Сергей Левченко, есть о чем сказать. Вопросов нет. Но если ваш спонсор еще пока тоже в процессе роста, заранее подготовьте слова, тот текст, который вы скажете, проконсультируйтесь с тем человеком, который у вас будет проводить бизнес-план, в этом нет ничего, не надо этого стесняться. Лучше сделать это профессионально, для того, чтобы потом не делать ошибок. Очень важно при этом соблюдать правильный аттитюд. Нет ничего хуже, чем делать построение за унылым голосом, потому что у людей возникает вопрос, что с вами делали перед этим. То есть есть люди, которые в бизнесе давно, никого не хочу обидеть, и которые устали говорить одно и то же, они выходят в доске и говорят, это самый лучший в мире бизнес, и сегодня у меня, к счастью, человек, который знает о нем все такой похоронный марш такой, вот, исполняет бизнесу МВА и спонсоров в том числе. Поэтому постарайтесь перед этим поднять свое настроение на должный уровень. У нас есть главный атрибут нашего бизнеса – это улыбка. Потому что за пределами наших организаций улыбку можно встретить только на хорошем банкете, вот там, не знаю, на свадьбе, на дне рождения или еще где-то. Да? У каждого Взрослого человека есть несколько масок, независимо от того, чем он занимается. Но у мужчины как минимум три, у женщин больше. То есть но у мужчины три маски стандартных. Это одна для начальника, одна для жены и третья для друзей в узком мужском кругу. Да? Вот в любом случае эти маски есть. То есть я не говорю о том, что это правильно или неправильно. Это жизнь. Каждый в жизни играет несколько ролей в хорошем смысле слова, я как хочу сказать. И то, что касается построения, то, что касается наших инструментов, очень важно иметь правильный аттитюд, правильный настрой, улыбку, вот ту энергетику, которая привлекает, потому что, ну кому приятно находиться рядом с нытиками, с людьми, которые все время жалуются, у которых в глазах тоска, Но, ну какой бизнес, я не говорю сейчас даже о бизнесе МВ, кому приятно находиться в в кругу таких людей? Никому. А наш бизнес – это бизнес взаимоотношений между людьми, между вами, вашими партнерами, между нами, нашими партнерами, нашими спонсорами. Что очень важно при построении. Каждый понимает прекрасно, что кто считает, что он идеален, но у него нет недостатков, есть такие люди в зале. Мы все понимаем, что мы не Так ведь? А поэтому наши спонсоры они тоже не совершенны. У них тоже есть свои нюансы. Просто умный человек, он слабые стороны свои старается не показывать. Он показывает сильные стороны, а слабые он знает, и умный человек работает над этим для того, чтобы как можно их побыстрее свести, там, к минимуму убрать. Но, для чего я это говорю? Некоторые делают такую ошибку, они цепляются за какой-то недостаток своего спонсора и начинают его обсуждать со своими партнерами. Как только человек это делает, тем самым он тут же, в эту же секунду, дает разрешение своим партнерам обсуждать свои собственные слабые стороны. Закон. И вместо бизнеса получается команда, которая занимается сплетнями, обсуждениями недостатков всей организации. Я не знаю, но вот нас так научили еще, в начале бизнеса мы только с Татьяной, с моей женой подключились, нам говорили, ребята, о спонсоре, как о покойнике. Или хорошо, или молчи. Потому что э, бизнес, который строится на отношениях, очень зависим от тех характеристик, которые обсуждаются нами, нашими партнерами и, и так далее. Поэтому, если у вас есть группа, э, вот группу только хорошие. Если есть проблема, с проблемой можно прийти к спонсору и ее обсудить. Это тоже построение. Это тоже то, что, тот механизм, который вы либо запустите, либо не, мы либо запускаем, либо не запускаем. И э, не бывает конструктивной критики. Кто слышал выражение ⁇ Давай конструктивную критику ⁇ Вот конструктивной критики не существует. Есть просто критика. Кто любит, когда его критикуют? Никто. Конструктивно, кто-то кто любит, когда его критикуют. Никто. никто. Поэтому э, надо стараться критику вообще убрать. Из э, тем для общения с нашими партнерами. Не нужно путать это с обсуждением каких-то текущих возникших ситуаций, со спонсором и так далее. Это необходимо разбирать. Но критиковать партнера, который сделал что-то не так, поверьте, ему хватает этого на своей работе, выслушивать от своего начальника. И, и если мы будем использовать эти, эти методы, никакого большого бизнеса у нас не получится. Это не значит, что партнеров нужно постоянно хвалить. Они могут в это поверить. Мы можем в это поверить на живые люди. Но критики нужно по возможности стараться избегать и свести это все к минимуму. Что касается негативных людей. Есть негативные партнеры, бывает такое очень часто, которые сплачивают вокруг себя большую организацию таких же. Человек так устроен, что негативную информацию воспринимает сразу, а над позитивно надо подумать и разобраться. Вот. Поэтому э, старайтесь э, как можно эффективнее э, все-таки работать с позитивными людьми. Самый большой потенциал находится именно там. Времени практически уже нет. Я могу много говорить на эту тему, но мне показывает, что мне уже пора отсюда тихо и осторожно уходить. Поэтому будьте успешными, проконсультируйтесь обязательно со своими руководителями. Спасибо.